Здравствуйте, это Даниил Деличев. Хотели бы вы читать мысли вашего мужа и вообще любого мужчины? Здорово было бы знать всегда, как он к вам относится. Любит он вас или нет? Какие глубинные чувства у него к вам? Хорошо было бы знать, когда он говорит правду, а когда врет. И вообще было бы замечательно знать, что же он думает. Конечно, никаких таких магических способностей к телепатии у большинства людей нет. И развить их, возможно, не все могут. Но то, что может развить каждая женщина, так это умение глубоко читать особый невербальный язык человека. Настолько глубоко, что мы начинаем просто чувствовать, когда человек говорит правду, когда человек врет. Общались ли вы когда-нибудь с людьми, наверняка были люди в вашей жизни, которые просто нутром чувствуют, когда им говорят правду, когда нет. Их невозможно обмануть, потому что они все на вас видят. Я могу вас научить этому. Чувствовать чувства, знать, что каждый человек, каждый мужчина чувствует к вам, в том числе ваш муж. Чувствовать настолько, что иногда понимать, что за мысли у него происходят. И при этом четко знать, когда кто-то говорит правду, когда кто-то говорит неправду. Это делается за счет глубокого прочтения его языка мимики, его невербального языка, языка тела. Это не те простые советы в интернете, когда говорят, когда у человека скрещены руки, значит он закрыт. На этом уровне вы не сможете понять, что же действительно в нем происходит. Это глубокое, подробное умение четко понимать, что происходит с каждым человеком. И я вас этому умению научу. Есть специальный курс у нас, который называется «Как читать мысли мужчины» или «Как читать мысли мужа». Я вам четко в этом курсе расскажу, пошагово, с упражнениями, которые вы сможете сделать, как начать точно знать, когда он говорит правду или когда врет. Точно знать, что он чувствует вам, когда он на вас смотрит. И точно знать, что он думает в те моменты, когда что-то с ним яркое происходит. Когда у вас просто мысли всплывают, те, которые всплывают у него. Я вам это расскажу. Вы уже знаете, насколько качественными являются те курсы, которые я предлагаю. И это один из самых качественных, я им очень горжусь, он самый недавний. И пока что результаты у тех, кто его попробовал, просто фантастические. Поэтому, если вы хотите начать читать мысли вашего мужа, смело заказывайте курс на эту тему, и он поможет вам начать это делать уже с сегодняшнего дня. И это распространяется не только на вашего мужа, а на любых мужчин в вашей жизни. Вы сможете читать их мысли. До скорой встречи на курсе, и я рад буду вам помочь научиться глубоко понимать каждого человека.